впервые, в принципе, на сцену выходит наш поэт Юрий Малышев со своим стихотворением. Полыхнула душа, затрещала костром. Осень, странное время такое, шалопутный бесенок, толкая в ребро, не давал ни минуты покоя. Заставлял куролесить, чудить, колесить, позабыв про приличия и возраст, не ленился меня по куличкам носить и шептал, что потом будет поздно. Бес ушел, и блестит седина в бороде, отбродила в крови бабье лето и суровый ноябрь в моросящем дожде мочит розги березовых веток. Но я жду, что заявится чертик опять. Под золой угольки укрываю, он начнет ягозить, ворошить, раздувать, ну и черт с ним, пускай раздувает.